Можно ее заставить, или, например, ты захочешь ее сделать. Сейчас попробую. У нее хорошее настроение, это замечательно. А настроение у нас показывает датчиками нет. Она очень мало станцевала. Она увидела Харика. Это также хорошая команда, которая может заставить собаку делать все, что даже она не хочет. Единственное, надо, чтобы она сфокусировала свое внимание на ней. Она это не хочет делать специально, потому что она понимает, что вы ее хотите заставить. Даже когда вы... Вот, она сейчас расстроилась.